Вот, Таня, все мы тоже делали новые квартиры, вот новый ремонт, вот плитка, вот вместе с установкой с ванной, вот. Ванна акриловая. Вот тут будет раковин, унитаз, вот тут зеркало, конечно. Вот тут полотенцесушитель. Вот тут будет у них стиральная машина. Вот тут. Вот это вода для стиральной машины. Вот все ремонт ванну.